Информацию, озвученную на заседании комиссии по ЖКХ депутатом Ольгой Бойко, иначе как скандальной и не назовешь. Оказывается, команда мэра обязывает все коммунальные предприятия города финансировать телекомпанию ТВ «Бердянск». Есть информация о том, что э, все коммунальные предприятия должны подключать коммунальным телевидением договор на э, сотрудничество. Скажите, пожалуйста, Экотранс заключил свой договор с Бердянским телевидением? на 2015 год, на оказание Но мы еще не заключили. А, ну то есть вы в стадии заключения, правильно? Скорее всего. Примечательно, что руководители коммунальных предприятий и сами толком не знают, за что же будут платить по 10 тысяч гривен в месяц коммунальной телекомпании. Если вы говорите, что вы еще не заключили на стадии принятия решения, я задаю вопрос. А что вы обсуждаете? Какую услугу вы, как руководитель, намерены купить? Я извиняюсь, я просто вышел после отпуска, я еще с этой ситуацией полностью не знаком, поэтому я вам сейчас сказать правдивую информацию не смогу. На самом деле, правдивая информация, которую не смог назвать Олег Аргиец, является секретом Полишинеля. Дело тут вовсе не в Экотрансе, и не в зеленхозе, и не в ритуале, и не в горсвете. Проблема только в городской телекомпании ТВ Бердянск. Точнее, в нежелании большинства депутатов городского совета напрямую финансировать из бюджета коммунальное телевидение. Ситуация для Бердянска беспрецедентная. И на первый взгляд позиция учредителя, отказывающегося финансировать свое предприятие, абсурдна. Но если разобраться, то для такой позиции у депутатов горсовета имеются веские основания. Однобокость в освещении городских событий – это не ново и это полбеды большую часть своего существования при различных руководителях, ТВ «Бердянск» было рупором городской исполнительной власти. Но никогда ранее коммунальное телевидение не забывало о простых горожанах. И никогда ранее в интересах чиновников не опускалось до изготовления и распространения откровенной дезинформации, так называемых фейков. При этом вызывает вопросы не только творчество, но и финансово-хозяйственная деятельность данного предприятия. Разве не абсурд, что ТВ Бердянск ⁇ единственное коммунальное предприятие города, которое мотивирует коммерческой тайной отказ предоставлять учредителю полную информацию о своей экономике? Попытки же депутатов Горсовета реализовать свое законное право и сменить руководителя, при котором коммунальная телекомпания так деградировала, наталкиваются на вето городского головы. Понимая, что выбить из депутатов финансирование телекомпании без смены ее руководителя не удастся, команда Алексея Бакая придумала такой вот извращенный способ содержания подконтрольного ему СМИ. Вот только способ этот бьет по финансированию других коммунальных предприятий. Если коммунальное предприятие может платить рекламные услуги, то они платятся с прибыли. Если у них есть прибыль, у предприятия не готовы платить рекламу, то какой -то, да, Может быть, В самом деле, с учетом того, что подавляющее большинство коммунальных предприятий Бердянска едва сводят концы с концами, постоянно просят финансовую поддержку из бюджета и по итогам каждого года с огромным трудом выходят на копеечную прибыль, такое скрытое финансирование коммунального телевидения выглядит более чем цинично.